Мужчина смог доказать, что доски для нарезания плохие, и выиграл суд. Если хоть чуточку думаешь, что это создание очаровательное, нажми сердце и вступи в сообщество, посмотри на эту малую жизнь. Ей сейчас крайне ужасно. Она в критическом состоянии и пытается выжить каждый день. Напиши в комментариях сердце. Если желаешь ей силы и долгих лет, подпишись на канал. Это поможет продвинуть видео и заработать автору канала на спасение малыша. Пусть добро и свет сопровождают тебя и твою семью. Дело в том, что он оказался прав, и они делались не по стандартам.